Марго, King and Occidental. Я пойду. Так что это был за парень? Просто парень. Хороший хоть. Обожает свою машину. В точности, как ты. Ну, уже кое-что. Николь. Да? Хочу познакомиться с твоими. Правда? Да, не возражаешь? Нет. Поехали с нами в орбит, мистер Уокер. Развейтесь. Николь! Да? Принеси мне колу. Хорошо, я сейчас. Соглашайтесь, Стив. Поиграете в пинбол, покатаетесь на электромобилях, загляните в тот аттракцион, где бросают мяч в мишени. Вдруг выиграете для меня зверушку. В доме никого, кроме вас, Тоби. Ясно, пап. Улыбнись. Алло. Дэвид? Николь, как дела? Отлично. Слушай. Мои укатили из города на пару дней. Я здесь совсем одна. Николь. Да, Дэвид? Я обещал кое в чем помочь друзьям вечером. Мы с Дэвидом поссорились. Я не знаю, помиримся мы или нет. Но в любом случае, это только наше с ним дело. Хочешь меня? Да. Скажи, чтобы он услышал. Я жду. Скажи ему. Скажи, что хочешь меня. Говори. Ну? Я хочу его. Девочка Дэвида. Не надо было мешать природе. Она все равно возьмет свое. Лучше впусти меня внутрь! Скоро нет. И леди, принимай гостей. Решай, пойдет ли он с нами, и поскорей. Скажи пока. Лора.